Сколько? Соус. Так, а сколько будет? Соус. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13. Мы сегодня немножко не в форме. Степушка сегодня ночью не спал. Да, не спал. Ну давай вот здесь тогда. Вот эти решай. Я думала, в принципе, вообще у нас занятие не состоится. Так вот, давай посчитай, сколько будет. Вот и сюда ответ запиши. Вот сколько палочек. Начали мы с минуса и такой капризный товарищ немножко. Так. Верно, молодец. Да, давай остальные считать. Давай. Так. Ой-ой-ой, это же... Там какое было? 5-е, да? Поправил мамина. 20. Да, верно. Угу. Ну, сколько позанимаемся. И то хорошо, что Степа, получается, спал всего 5 часов. Да, дорогой мой? Такое у нас катавасина произошла. Да? Не царапай болячечку. Вот, и немножечко, конечно, не выспавшийся, такой характер проявляет. Пришел заниматься, я его ждала, наверное, минут 20, но тем не менее он пришел. Вот. Так. И это хорошо. Да, 20. Угу. Так что потихонечку. Главное, что мы не пропускаем. Все равно, несмотря на обстоятельства. Да, мы работаем по чуть-чуть. Молодец. Отвлекаемся, да? Тоже 20. А здесь все примеры на 20. Мы считаем, из каких цифр состоит 20. Ну, правильно, молодец. Да. Так, все, мы тогда будем просто заниматься.